И... говорят, что это ножевой порез, который я получил по касательно. Угу. по Видно? А коротко можете повторить, где вы ее отрыли? Коротко тоже. Возле дома своего я спотыкнулся и упал. А не Если там Если пригорочек. Там не пригорочек, там засфальтирована такая тропинка. <coughs> Около, ну, вплотную практически к стенке она подходит. Это практически метров 10 от моего подъезда. Ну, даже невооруженным глазом видно, что это не Нерезанная рана. На видео видно, что вы Ну, это из-за этой раны. 21-й было так само, или было Я даже ногу разгибать не мог, если честно. А в обвинении говорится, что я скрылся с места преступления, перепрыгнул через паркан, перелез через забор и убежал. Скрылся. С такой травмой даже бежать не, он не мог. Не то, что ходить. Я уже не говорю, что ходить ему было тяжело. Медро, кому выгодно, э, справы, ранее, может быть выгодно сфальсификовать как показала ранее, что Я уже говорил, это не секреты, в материалах дела уже есть, уже определенные э, по этому поводу э, факты. Его адвокат, который первый, как его фамилия? Грубский. Грубский. Он непосредственно работал с фирмой ДТЗ. ДТЗ э, сдает в аренду от фирмы Гайорд, которая нас уже 16 лет преследует недвижимость. И таким образом она уходит от налогов. Вообще не платят. Кроме того, когда меня привозили, якобы следователь рыбка заявил, что будет очная ставка с моим сыном, но что потом не произошло, он привез меня, а там такой, меня Боб привез, это я когда еще на ВЭСе находился, там переход с, с Обопа в прокуратуру, надо выходить на улицу. И я увидел, что рыбка выходит из новенькой, я подчеркиваю, машины аудио который стоит около 100 тысяч. Теперь, когда он начал фабриковать, адвокат Губский ДТЗ, понимаете, все, все становится на свои места. Поэтому у меня даже сомнений нет, что, что за этим стоит именно эта фирма, которая на протяжении 16 лет нас преследует. Именно я с ней сужусь уже 16 лет. Она меня втягивает безумные судебные тяжбы именно из-за квартиры. Правильно розумію, у вас власне одна було дохід родини. Ви здавали цю квартиру під Так, да, да. ми час квартири здавали в оренду, совершенно верно. це єдиний дохід у родині? Да, єдиний був. У нас другі істочників Не було сіро, скажіть, будь ласка, казали раніше, що вас помістили в карцер цього тижня або наприкінці минулого тижня? Чи було таке? і За що власне? Да, це було. Ну вы знаете, я вам отвечу за нарушение режима содержания. По-другому я вам никак ответить То не я смогу. Вам Тоже не надо отвечать, просто это не имеет сейчас смысла. Нет, я просто э, и значение я себя не скажу. Скажу, как это... Я скажу следующее: значит, чтобы не было дальнейшего недоразумения, у нас нет, скажем, ограничений в общении с родственниками и близким, поэтому я обратился в суд, я обратился в потенциальную службу, чтобы нам предоставили место и час для общения с родными и близкими по телефону потому что чтобы избежать дальнейших провокаций. Mm -hmm. То, а в карте, ну что за порушение? Я не знаю, что это может быть. Вы, что это сделали? Я yeah, вам yeah, еще хочет говорить, потому, не, что, не скажу по этому поводу. Это, это, он из этого может потом... Это опять-таки будет очередная провокация. Mm -hmm. Нам сейчас надо yeah, спокойно... спокойно... Мы сидим, ждем решения апелляционного суда. Почему вы много раз на минулом заседании полностью отмолвались отвечать на вопросы прокуроров, а этого раза тоже изменили? это. Дело в том, что это была сообразная акция, чтобы показать, что я не обязан ни перед кем отчитываться. Доказывать свою да, невинность. и доказывать свою невиновность. Это прокуроры должны доказать, но они показали свою полную неспроможность довести, что мы якость причетны до цели справы. Я сказал, что мы, и, мой, я и мой сын к этому не причастны, нет доказательств. Нету ни, ни улик, нету ни крови, ни ДНК, как они не, нету нет вещей даже, и все, и все это появилось уже после его задержания потом и меня. Более того, суд еще не взял во внимание мое алиби. Я это заявил, и я просто э, э, изначально журналисты не поняли, это была просто такая акция, чтобы показать, что каждый, никто, э, есть презумпция невиновности, никто не имеет права тебя обвинить в чем-то.

Вон они не хотят расчаровывать. вы можете здесь заправнить, что вот они власно за ту правду стоят, за которую вы сейчас стоите. Конечно, конечно. Дело в том, что я еще раз говорю, что нашей вины нету. Мы не причастны к этому. Ни, ни сын, ни я. Нету никаких доказательств. Поэтому мы стоим за одну правду только за одну, чтобы каждый из нас, чтобы мы жили наконец по правому государству. Что если нет? доказательств вины, никто не имеет права тебя задержать, арестовать, а тем более еще выбивать показания, пытать. А таких дел, как Павличенко, не одно, а их очень много. А сейчас мы просим просто справедливого рассмотрения дела. Вот и, все, и все, больше нам ничего не надо. Что Справедливость, и... которая есть, если нет доказательств, за что нас осуживают? Нет доказательств. И а это то доказывают. получается, что судья обращает внимание на одни несостыковки и за... полностью закрывает глаза на другие несовпадения. Больше того, судья Бондаренко на полностью перекрутила все материалы дела, все доказательства, все улики и вынесла безумное решение, обвинив меня в убийстве и дав ещё высшую меру наказания. Ну это безумие, понимаете? То есть сегодня сказала, что ви ходили в тот день або відправляти посилку, що отримувати. А це ж можна довести, чому про цей факт раніше не говорили? Я говорю, раньше про этот факт. Но говорят, что это время 12 часов утра не имеет никакого отношения к, к тому времени, когда было совершено преступление. Хотя, ну, все понимаем, если преступление до этого тщательно готовилось, ну как бы, ну, оно подготавливается и. Чему-то подводится, совершенно верно. А то есть ну, просто... человек не будет заниматься своими обыденными вещами в день преступления, да. которые он делает. Отец был в, в Верховном Совете, был в Шевченковском суде, я ходил на почту. Ну, то есть мы делали то, что мы делаем каждый день. Да. Нам потому... говорят, нет, это вы делали себе алиби, вот таким вот образом. Ну, Понимаете, я ищу по процедуре. Я 16 лет, борюсь с иностранной фирмой ГВР, по процедуре. Поэтому вот меня упрекают, что я жаловался на, там, там, на судью, писал апелляцию. А как? Это, это мое гражданское право жаловаться и писать апелляции. апелляции. Это есть процедура. Сейчас, когда я, я говорю суде, на каком основании наше суде, но ну, если нет доказательств, он говорит, это процедура. То есть тут можно процедуру, тут соблюдать, а я, значит, я, я не должен соблюдать процедуру. Понимаете, это нонсенс. Понимаете? Это называется двойные стандарты. Сергей скажите, пожалуйста, как я вас проебываю. Вы сказали в своих показах такое слово "насолить", да, ну достатнюю такие выслыв, такие яскравые. Кто вам его подсказал, сказал? Кого вы чули его видать? От Кого? Ответьте, пожалуйста. Это все, что я как бы, потом рассказывал на видеокамеру в показаниях своих давал. Это я все, это все мы прорабатывали с тем человеком, который который у меня брал явку с повинной, который мне ее диктовал. Я просто честно фамилию его постоянно забываю. Он просто должен занимать заместитель начальника УБОПа города Киева. он все это вам сказал, да. что сказать? Больше того, я вам скажу, что, в принципе, пострадать должен был я. Но когда меня незаконно в одном нижнем пиле доставили, а потом принесли мои вещи, там было мое портмоне, там они увидели, что куча справок. Я только вышел из больницы, я лечился после того, как мне сотрудники милиции нанесли телесные повреждения после пяти незаконных обысков. Это, я подчеркиваю, пять незаконных обысков после решения судьи Зубков. И когда я стал жаловаться, обращать внимание на то, что сотрудники милиции не в правом поле находятся, меня взяли, нас взяли просто и ограбили. И у меня было куча справок. Когда они увидели, что куча справок, они взяли за сына, потому что, естественно, больного бить никто не будет. Поэтому, э, если бы не было бы этих справок, меня бы просто убили бы и сделали бы э, или, или покалечили, или выбили показания. Поэтому э, сын, вот я при всех заявляю, сын меня просто себя меня спас. А мне советовали, ну, начальник клуба мне советовали, лучше тебе не геройствовать, у тебя есть еще твоя мама, есть твой брат. Потом, как я уже знал, уже мамы мои тоже брали отпечатки пальцев, ну, и все прекрасно понимают, для чего это делалось. И у супруги брали и отпечатки крови, то отпечатки пальцев, ДНК и крови брали. Спрашиваются, зачем? Они не имели этого права. И больше того, когда нас, э, ко мне было применено силовые методы войти, вот здесь э, захвата, то есть как последнему боевику, хотя я ни от кого не прятался, целый час сотрудники БОПа э, рыскали по нашей квартире. Пропали цены, вещи, деньги. Естественно, э, что там они делали, только они сами могут знать. А вы вот сейчас, скажем так, с про то, уже сталося, вы продали эту квартиру, я кого вас Тоді, може, не а может быть, я думаю, лучше бы давно было бы продать и уехать отсюда. Понимаете, изначально мы хотели ее продать, но они сами отказались потом и сказали, что нам проще у тебя ее просто мы отберем тебя, тебя посадим вот и все. Там Можно там получился, там получился конфликт. Они совершили в 1995 году на меня совершили покушение, прострелили ногу. Я попал в больницу и при этом присутствовали э, тоже э, э, Беркут, замначальника полка отряда Беркут, Селяков, который их тогда крышевал. Сегодня их крышуют э, плужники э, Крикун. И тогда, когда я попал в больницу с администрационными э, родниями, э, значит, я вышел из больницы, мне сказали, что все, суши, сухари. Но когда э, у нас были свидетели, провели экспертизу, то выяснилось, что надо сажать э, этих сотрудников милиции. То, то есть в в него том числе. стреляли и в то же время его обвиняли в нападении, что якобы это он. А потом вдруг из материала дела пропали экспертизы, которые подтверждают их вину. И дело до сих пор находится э, в, в Шевченковском райотделе, том номер три. Какие решения про Мы не ну, знаем, что ожидать вообще. Мы, мы, рассчитываем только на оправдательное. Но ввиду того, что у нас не правовое государство, и решение выносится э, безумное, э, то, что Бондаренко вынесла такое безумное решение, что даже... даже... Просто мы не знаем, <свестит> что ждать. До этого не думали. Ну, честно, вот каждые два месяца освобождались, думали, ну вот санкции... Я даже, сегодня Санкция будет я даже с собой ну... сегодня взял вещи, потому что э, нашей вины нету, доказательств никакой нету, поэтому э, о чем можно говорить. И Сергей, а почему вы маме не сказали про такую травму? Просто не хотели ее разочаровывать? Знаете, мама просто очень впечатлительная, и показать такую рану, показать кровь, она просто будет переживать. У нее и так весь день голова тогда болела, я решил просто, что не стоит. И поясни, почему до лекаря не пошли? Вы сказала, что вы до них даже редко звертались, да? Я, честно, даже не знаю, где моя медицинская книжка, и просто я даже не хожу в поликлинику. Когда я занимался спортом, я там раз в определенное время приходил, проходил... Медобследование. Этого было достаточно. Я, я только добавить хочу, что было такое желание пойти в поликлинику, но, но стоял вопрос, зачем, с какой целью. Когда мы поехали к отцу, показали рану, а там рана была рвана, то есть зашивать было нечего. То есть отец сказал, что надо покой медикаменты, антисептики и затягивающие, все, и больше ничего нет. Если рана была рваная или резана естественно, мы поехали зашивать ее именно в больницу, потому что резаную рану надо зашивать. Тобто а там зашивать таки... было просто нечего. То есть это все-таки прикрытое обставление, которое на руку суду, или что? Да не такое просто такое стечение обстоятельств, и все. Получается, что да. Тут, на самом деле много сыграло обстоятельств на руку этого, uh -huh. я сказал, ну, фабрикация это... этого дела. Я даже скажу так, не на руку сыграл, а просто они факты подтягивали, то есть э, мертвого осла имели за уши. Вот так было, вот, чтобы было понятно. рану покажите раз. А кто-то комментует, может вас тоже записать? Давай. Рано. Давай -то. Это, говорят, это резаная рана, которую нанесли по касателю. А вы вот тоже с пятого? Да. Mm -hmm. да. Коллега наш.